Всем привет! Вы знаете эту девочку? Это я. Это второй аккаунт. Просто я нечаянно вышла из этого аккаунта. Это моя новая ос. Я теперь умею монтировать. Под моим видео девочка сказала, что у моего парня Чешир Манку занято сердце. Это неправда. Он любит только меня. Вот доказательства. Кстати, девочка с названием «Не ешь меня» сказала, что это она, а не он. Это чушь собачья, он мой парень, только мой. Третья девочка сказала, что мои румяна похожи на кровь. Сука, ты недоделанная. Это не кровь, а румяна. Мои рисунки это божественно, чем ваши. На всех девочек я оставлю ссылку в описании. Хейтите их. Пока.